То, что у тебя храп, это понятно. То, что ты храпишь, это все знают. То, что это надо лечить, ты тоже понимаешь. Но ты боишься операции. Тебе наверняка говорили, что нужно делать операцию на перегородке носа. И отчасти лор-хирурги правы. Но есть маленький нюанс. Для полости носа, для общего носового хода, неважно, на какой анатомический элемент будет направлено хирургическое действие. Так вот, если соперировать не перегородку носа, а нижнюю носовую раковину, то она отходит от перегородки носа, и в общем носовом ходе получается воздушность, и нос твой начинает дышать. Скажу больше, отверстие, которое правильно называется соустье, дырочка, она вентилирует верхнюю челюстную пазуху, и пазуха начинает дышать. И бонусом для тебя будет отсутствие так называемого постназального затека, когда вот эта вот дурацкая надсадная слизь стекает по носоглотке.